Итак, друзья, всех приветствую. Спешу вам представить турбо-радиатор уже по-новому. Раньше я приваривал пластины. Теперь это профильная труба 40 на 20 со стенкой 1,5 мм. В данном случае это у нас 180 на каминную топку. Здесь 19 симметрично расположенных профильных труб. Вес, конечно, добавился. Напомню, труба у нас 304 сталь толщиной 1 мм. Я могу сделать абсолютно любую длину. В данном случае у нас длина 650 мм. Ну и это будет съемная на хомутах деталь, как я обычно и делаю. Приваривал пластинчики аргоном. Обрабатывал скотч-брайтом. Смотрите, идеальная трубочка внутри. И потом подкрашивал, где не смог дошлифовать, польской термостойкой краской Чемпион. Вот такая вот красота. Новогодняя елка отдыхает, так сказать. Вот, я думаю, это усилит, естественно, теплоотдачу, так как будет небольшое разрежение создаваться в трубках. Снизу будет заходить воздух, в верхней части он будет выходить, и увеличился объемная часть сама по себе. То есть металла стало больше. Ну и дам, конечно, свои советы и рекомендации, потому что все-таки вес я буду рекомендовать подкрепить эту деталь. Ну, к стенке пробросить кронштейны. Ну, то есть будет позже видео полностью по этому дымоходу. Я потом буду рассказывать и, как всегда, показывать свои советы и рекомендации. Сколько же интересно весит наша труба-радиатор длиной 650 миллиметров? Ну, сейчас мы посмотрим. Будет намножко тяжелее, конечно же, чем просто бы приваренные пластины. О, 14 килограмм 100 грамм. 14 килограмм 100 грамм. Вот такой вот вес у нас нашей детальки. Втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Мова має значення. Країна ФМ. 100% українською. Падала зоря. З неба за моря. І подумав я, що зорі неба сльози. Або кораблі. До грішної землі.